Сегодня биткоин обвалился на 2500 долларов за меньше, чем 30 минут. И ежедневно мы видим рынки, которые падают на несколько десятков процентов. Это акции, валюты, крипта. И возникает вопрос у каждого трейдера, как такие ситуации ловить? Можно ли входить в рынок в начальной стадии этого движения? И самый главный вопрос, как такие ситуации выглядят на графике, то есть ситуация перед поворотом, перед обвалом или перед сильным ростом. Сегодня я вам покажу формулу, которую использую в своей торговле, которая проверена и которую вы можете применять абсолютно на любом рынке для получения профита. Первое, самое главное. Давайте запишем. Чтобы такие ситуации находить, нам нужно понимать закономерности двух видов. Это индикаторов. Это могут быть моментум индикаторы, это могут быть ваши разработанные вами индикаторы, это могут быть те же скользящие средние, RSI, стохастик, все что угодно. А вторая группа закономерностей – это ценовые закономерности, ценовые паттерны. Давайте возьмем пример на sell, который сегодня был по биткоину. Скажем, рынок идет наверх, идет наверх, идет наверх, и потом в какой-то момент достигает уровня определенного или просто точки и падает. И теперь ключевой вопрос. Какие закономерности мы наблюдаем, ну скажем, в точке А, пусть будет, закономерности наших индикаторов и закономерности вокруг наших ценовых паттернов. То есть какие ценовые паттерны, какие индикаторы мы наблюдаем, точнее, какие ценовые паттерны, какие показания индикаторов мы наблюдаем в точке А. Что если мы возьмем 100, 200, 300, 400 таких разворотов, поворотных точек, и посмотрим, что делали наши индикаторы, наши ценовые паттерны в этой области. Можем ли мы таким образом отследить некие одинаковые события, повторяющиеся события? 100% да. И вот так я пришел к своему самому, на мой взгляд, да, продвинутому алгоритму. Он называется SMART. Что такое осциллятор SMART? Это гистограмма, которая двигается между максимальным значением плюс 100 и минимальным минус 100. И основана она на волатильности, на скорости изменения цены, на моментуме. Сумма этих значений выдает нам гистограмма. Это если совсем коротко. И у гистограммы есть несколько важных уровней. Это уровень $100, минус 100, зеленым, потому что buy, красным, потому что sell. Это основные уровни, но мы, как правило, выделяем зону. Вот так, зона. Это у нас, скажем, 86, а это у нас минус 86. Таким образом, если зеленый столбик гистограммы поднимается в район между 86 и 100, мы говорим о том, что нас ожидает разворот с вероятностью 60-80%. Когда происходит наоборот, красная гистограмма падает в зону минус 86 и минус 100, мы говорим о том, что нас ожидает движение наверх. Вот это первая закономерность ключевая для торговли в поворотных точках. То есть формулировка следующая. Если смарт-осциллятор достиг, зеленая гистограмма, это очень важно, зеленая гистограмма достигла вот этой зоны, мы говорим, что sell. Если достигла вот этой зоны, мы говорим, что buy. Таким образом, мы уже имеем четкую формулировку, которая не терпит другой интерпретации. Если смарт-осциллятор выше зеленой гистограммы sell, если
красная гистограмма ниже, то buy. Все. Если то, по-другому никак здесь не может быть. Если я это вижу, то... А я вижу это, вот, например, сегодняшний сигнал по биткоин, который был вот в этой области. Я вижу, что мой смарт-осциллятор поднялся к этой зоне. Да. С этого все начинается. Но смарт-осциллятор это хорошо, и это круто, когда, например, ты, скажем, работаешь на 2-3 инструментах, да, там 3-4 символах, там, скажем, биткоин, там евро, доллар, золото, может быть, нефть. Это небольшой портфель такой, да, или, скажем, там 5-6 символов. Но если хочешь масштабироваться, нужно пойти в этом плане еще дальше, в плане автоматизации. Я разработал робот-советник на основе вот этого осциллятора SmartOS, и он называется Smart Scanner. То есть он берет вот эти значения, которые мы записали, и смотрит их на огромном количестве символов в данный момент времени. Вот как мы сидим сейчас, идет мониторинг всех символов, которые есть вот здесь в обзоре. Если это рынок акций РФ, например, или у вас просто много символов, то весь вот этот перечень символов робот прямо сейчас мониторит, пока у меня открыт терминал. Таким образом, мне не нужно каждый символ смотреть, так, гистограмма там ушла выше или ниже. Безусловно, на базовом этапе это очень хороший навык, ведь ты вырабатываешь системность, ты вырабатываешь терпение, ты вырабатываешь последовательность своих действий. То есть действия перестают быть хаотичными, импульсивными, которые сейчас есть наверняка у вас. Да, большая часть трейдинга – это хаос, неопределенность, неуверенность, сомнения, нерешительность. Все это ведет к тому, что ваши решения чаще всего разные, и они на основе ощущений, но никак не на основе конкретных фактов. Даже если есть какие-то факты, то они все разбросаны и никак между собой не соединяются. Сейчас я покажу, как в итоге мы приходим к решению. Следующее. Мы ждем TC сигнал, который называется TC Sell, если речь идет про момент, когда зеленая гистограмма выше. То есть, смотрите, вот если вы уже мой студент, вы наверняка уже посмотрели этот тренинг фундаментальный, который в итоге определит, получится у вас в трейдинге или нет, потому что если вот эту формулу не используете, если, то визуальные сигналы, последовательность принятия решений, никогда ничего не выйдет. Хоть ты лопни, хоть изучив весь трейдинг, все равно как торговал импульсивно, хаотично, сливал деньги, так и будешь сливать. Ничего не поменяется вообще. Периодами будет вести, конечно, но это ненадолго. Так вот, давайте это запишем. Смотрите, если смарт-осциллятор выше, да, гистограмма зеленая выше 86 и далее, да, например, до 100, то sell. Если я вижу после этого TC какой? Sell. То, что я делаю дальше. Видите, каждое действие упорядочено. Если то. Затем, как я сказал, мы объединяем не только индикаторные тенденции, но мы и объединяем паттерны. Что мы ждем здесь после TC Sell? Мы ждем вершину. Двойную, слабую, либо разворотную вершину. Таким образом, когда я вижу смарт-осциллятор выше TC Sell и вершину, в данном случае мы имеем дело с разворотной вершиной, то Sell. Все. Более того, здесь я могу добавить один фильтр. Смотри налево, если слева предыдущий уровень. В большинстве случаев он будет. Поддержка, давайте еще уменьшим. Поддержка, сопротивление. Мы видим идеальную сегодня продажу по биткоину. И нас интересуют только те сигналы, которые есть вот здесь в таблице, чтобы нам самим их не выискивать. Особенно, если у нас много символов в обзоре рынка. Понимаете, да? То есть мы объединяем и price action, ценовые модели, и индикаторы, закономерности вокруг ключевых точек разворота, чтобы привнести дисциплину постоянства в свой трейдинг, действовать на основе «я вижу картинку, а я не думаю, что он может упасть».
То есть полностью уйти от субъективной оценки, от предвзятости. Потому что ты никогда не будешь зарабатывать, всегда будешь терять деньги, да, если не используешь вот эту формулу. Если, то условия конкретные. Теперь мы пойдем с вами немножко дальше, посмотрим на другие рынки, которые сегодня были, другие сигналы. А вы, если хотите больше информации, более детально узнать, как я работаю, как торгуют мои студенты, то подключайтесь, ссылку оставлю под этим видео. И не забудьте посмотреть 2 вводных тренинга. Первый тренинг – это мой путь трейдера, обязательно к просмотру. А второй тренинг – это мой проверенный метод. Там я раскрываю все детали, как я работаю, максимально ясно, открыто. Да, и для вас это возможность, скажем так, стать участником нашего профессионального сообщества, подключиться и все это дело внедрять уже на практике, на своих графиках. Абсолютно любых акций, валюты, крипта, минутный, часовой, дневной, таймфрейм, неважно. Все одинаково. Теперь давайте посмотрим на сигналы, которые были. Сегодня, помимо биткоина, доллар-иена и фунт-иена, я не беру эфир, это 0.20, ночью нас не интересует. Давайте посмотрим на фунт-иену, что здесь было, и потом доллар-иена. Фунт-иена. Сегодня сигнал был в 13.10. 13.10, сигнал фунт-иена, вот здесь, buy. Можно ли здесь купить? Нет, по-другому спрашиваю, отработался ли сигнал? 100%, да. Мы отсюда отскочили, бум, на 30 пунктов. Это очень много для фунт-иены за 30 минут. А можно здесь купить? Нет. Почему? Посмотрим нашу формулу. Если смарт-осциллятор ниже, он ниже нашего уровня, отлично, то я жду TC какой buy. Нету, паттерна нет. Сделки нет. То есть ты в моменте, у тебя робот нашел ситуацию, говорит, посмотри быстро сюда, да, ты в моменте смотришь и понимаешь, есть у тебя сделка или нет. Ты не мечешься, ну, можно попробовать, вот как я раньше, да, торгуя без вот этих правил, занимался, знаете, как ты договариваешься чаще всего с самим собой, со своим демоном, да, и у тебя идет борьба. Да, и, ну, попробуй, ну, небольшой объем возьму, ну, вроде есть. То есть ты пытаешься всячески протянуть сделку за уши. Понятно, что есть исключения, иногда ты смотришь в целом на ситуацию, у тебя все там идеально, одного какого-то критерия не хватает, но ты это можешь делать, когда ты заслужил это право. А ты заслужил это право, когда ты на протяжении определенного времени действуешь системно, последовательно, дисциплинированно, это видно на твоем счете, тогда у тебя появляется, как я называю, обученная интуиция, когда ты примерно представляешь, что, например, вот в этой ситуации чуть агрессивнее, чуть на газку добавить, а в этой, наоборот, чуть сбавить. Это уже результат твоих наблюдений и исследований. Это называется гибкость профессиональная. Это обязательно нужно. Умение принимать решения по ситуации. Но это позже. Это придет уже на основе одних и тех же картинок, когда ты повторяешь. То есть мы не пытаемся превратиться в каких-то роботов, дорогой, только так не отходи. Нет, мы используем сначала определенные правила, чтобы уйти от вот этого безобразия, которое творится в твоей голове, на твоем графике, на твоем экране, и очиститься от вот этих эмоциональных предубеждений, освободиться от постоянного бесконечного мыслительного аналитического процесса, угадывания, перепрыгивания с таймфрейма на таймфрейм. То есть мы хотим сначала успокоить наш торговый ум через визуальные сигналы, когда мы знаем, что мы будем делать, понимаете? А потом уже на основе того, что мы много раз это сделали, мы получили определенный результат, мы знаем, как это работает, у нас уже может появиться, скажем, более точечное понимание тех или иных ситуаций на рынке. И мы уже понимаем, в какой ситуации поактивнее, в какой ситуации поаккуратнее действовать. Но вначале об этом совершенно не нужно задумываться. То есть здесь, если вот я, скажем, только пришел, нет сигнала, я это сразу вижу, я такой посмотрел на правила, нет, все, не вхожу. Дальше там доллар, иена, например, да, давайте посмотрим. То же самое, да, мы делаем, график похож примерно. Здесь тоже 13.10. Доллар, иена, buy. Но здесь мы видим еще и появился стрелочный TC buy плюс дно. Есть покупка, здесь есть.
Я могу посмотреть на уровень, если слева уровень поддержки, мы видим целую зону поддержки. Есть здесь buy или нет? Абсолютно да. Мы видим, рынок взлетел также на 30 пунктов. То есть нас интересует именно вот это, если мы интрадейщик. Если мы торгуем на старших графиках, то же самое, тот же самый принцип. Только это будет растянуто по времени на более длительный срок. На такой swing трейдинг, да, когда ты зашел и там день, два, три в сделке. То же самое, абсолютно, один в один. Принцип тот же самый. Все. Что касается дальнейшего стоп-лосса, тейк-профита робот автоматически выставляет, потому что там есть заданные параметры, по которым лучше ставить стоп-лосс, тейк-профит. Ты один раз это записал, и больше ты к этой теме не возвращаешься. Вот, например, если я зайду в настройки, вот он риск менеджмент. Все, а что о нем говорить еще? Здесь все же ясно и понятно. Вот сегодня, например, что мы можем сказать по итогам сегодняшнего дня утренней сессии? Биткоин, sell, падение на 3000, значит не на 3, а на 2500 долларов. И доллар-иена buy. Все. Два идеальных сигнала из всех вот этих, которые есть в обзоре рынка. Теперь я пойду на Мосбиржу, посмотрю, было ли что-то сегодня. На Мосбирже сегодня нет сигналов. Аркадий, из такого количества символов нет сигналов? Нет. Это говорит о том, что рынок ни о чем. Тебе там точно делать нечего. Мы берем трендовый сигнал. Сегодня не об этом речь, это отдельное видео. Но вы можете, я говорю, посмотреть два моих видеоурока полноценных, которые раскрывают все детали системной прибыльной торговли, как я это делаю, и вам все станет понятно, и затем уже выбрать тариф, подключиться и стать полноценным участником нашего сообщества, получать все вот эти тренинги, индикаторы, обучение по ценовым паттернам, риск-менеджмент автоматизировать свой, и сделать свой трейдинг реально простым, понятным для себя самого. Потому что он не должен быть сложным, но при этом он не должен создать из одного сигнала, да, что типа вот там стрелка появилась на sell, ты зашел на sell, стрелка на buy, ты зашел на buy. Это не работает так. Мы смотрим со всех сторон комплексно, объединяем глаза других трейдеров, да, и только тогда мы получаем реально надежный вход. Ладно, я думаю, что более чем мне удалось раскрыть вам основную основу, фундаментальную основу поворотной торговли. Если у вас какие-то вопросы вдруг возникают, вам что-то непонятно, всегда вы можете написать на почту и зайти, конечно, на сайт ztrader.ru. Я оставлю ссылку в комментариях, в шапке. Подключайтесь и увидимся с вами уже не только на обучении на сайте, но и в личном кабинете уже в качестве участника нашего сообщества. Все, пока, до свидания.